не сказал. Вот почему мы, допустим, к нам деньги не приходят, почему мы не меняем? Да, вроде всего понятно, деньги считаем, кошелек купили, по кошелек крутим, целуем там да? и так дальше, но мы не меняем. Сейчас объясняю почему. Есть такая очень удобная вещь, как порог потребления, Или словами зона комфорта. Что это такое? То есть есть у нас, э, то сколько на денег в голове, сколько на денег в кармане. Сейчас объясню более вот подробно, как это понимать. Значит, у нас есть подсознание. Сейчас, я думаю, никого от этого не удивишь, потому что привлечь к любому психологу, даже начинающему студенту, скажут, да, есть подсознание и знание. Ну, чтобы не углубляться в медицинские термины, как это все происходит в принципе, по науке, все очень просто. Подсознание – это то, что у нас сейчас происходит в нашем э, возрасте. Подсознание – это то, что было только что, то есть несколько секунд назад. И знаете, как Майкл Фонаренко записывается, Это, это когда-то. Более того, американские вы еще никого и этом были стены в доме, когда родились. То есть маленький ребенок уже, его подсознание уже хотело такие вещи, просто надо. Вот. Поэтому, ну, конечно, можно... даже можно перейти в другие игры, чтобы не вспоминать прошлой жизни. Я насчет этого писать не буду, но если то, что подознание, и где-то создали, как видеокамера, то есть даже те в моменты, в которые мы не замечаем, наше подсознание, подсознание это замечает. Если иными вами, если наше сознание говорит, я хочу быть миллионером, а говорит, я уже ты не хочешь быть миллионером. сейчас вот как это работает? Когда мы, наша задача купить э, вот только шампанского, а потом ну, в год на день рождения. Какой вы покупаете только шампанского? Да там мы там дешевые. Да не всегда. Да. Ну я я не всегда. В не всегда. Не всегда. В основном. Мы покупаем еще на самом дешевом. Покупаем, приходим, мы берем шампанское. Это что, зачем? У нас опасность и дела. Миллионер никогда тебе не позволит купить там дешевый только шампанское. Вот какие -то другое мышление, какие другое подсознание. Для него это самое страшное. Просто из-за людей, которые тебя считают богатыми, и они действительно богатые. Когда вот покупают, ну, они могут, допустим, так получается, сейчас в кармане нет денег, там, ну, много. Ты дома лежат, а в кармане нет. Но он все равно ну, будет самый дорогой друг банка, да, допустим, через три дня он наберется домой за эти деньги, когда он там мог если ей взять эти деньги, там, за счеты, но он, он почувствует себя человека, человеком, скажем, ставит только шампанка. Вот как работает подсознание. И еще, вам один как проверить, на, на каком уровне мы э, находимся по поводу денег. Значит, давайте представим, потому что вот это подсознание, нам не дает вырваться миллионеры туда. Сейчас объясняют почему. А они ее говорят, что вы видите, что все деньги, а ну, все это что делать, что делать, То есть делать эти банкроты через 5 лет, а потом уже миллионеров. А почему? Потому что вдруг это уже расходит на эту планы, до того, что комфорта. Пройдем сейчас в маленький эксперимент. Ставьте сами себе задавайте вопрос и честно отвечайте на него. Потому что вы можете обмануть может, меня, своего друга, товарища, но подсознание от этого не Поэтому, знаете, говорят, от себя не убежишь. Это знаете, как вы говорят, вот уедет в Америку, там буду жить лучше. Да не может он жить лучше, потому что сознание это его не поверит. Вот и все. Поменять сознание, он и не будет хорошо жить. Значит, смотрите, маленький такой секрет, маленькая, ну не знаю, задача, тренинг. Сами себе задаем вопросы, сами себе отвечаем. Представьте, что вам нужно пройти по рынку, потом по рынку, кто-то еще не покупать, просто пойти. А у вас только в карман, как это чувствуется? Ну, друзья, да, вот полностью Ты сама. Или любой ситуация, лучше в городе, мощь улица фонарки, как улица одного человека. А вот тебе их нормально. А не подумает. Как это чувствуется? Ну, так, да, нормально. Две тренинг Сколько? Как это Печально, Печально, да? Хорошо, ты здесь Уже лучше, вот. Уже лучше. Клуб там, девушка. Хорошо, 5 тысяч гривен. Страшно. В общем, и давайте так, не на публику, дома каждый так, не глядит, спокойно. там тебе на него ответит. А вот только не, подним, прыгайте так, как я сейчас делал. Все и пять. Сто гривен, нормально. Двести гривен, нормально. и так по чуть-чуть. По Поверьте мне, у каждого есть его Даже у самого радости когда начнет, он говорит, что время нормально, какие-то ощущения все. Ну, даже какая-то зона некомфорта, потому что мало, это еще больше. Но когда начнется, вот здесь проявление способа смятения, знаете, такое переживание, чувство страха. Вот вы почувствуете его, вот, видите, что, когда ничего не будет мешать, вот это не зона комфорта ваша, или зона вашего потребления. Выясните, какая важна будет рада, потому что я не буду рассказывать эти вещи, мы будем очень богаты, когда понимаем, понимаем, а все нет и нет